Так, Касик уже ноет. Так, сколько страданий у нас по ночам будут, а? Мила! О, да! Мила! Кась! Кась, хватит ныть. 2 дня осталось, блин. Здрасте вам, страдалец. Сейчас свет включу, чтобы видели этого страдальца. О. Ну что, страдалец? А? Что? Что за нытье такое, а? Хась, а ты мне в лицо смотри. Вот что это такое? Вот кто это у меня тут страдалец такой, а? М? Что? Кто мне тут устроил концерт по ночам? Ночной концерт? По заявкам телезрителей? Даже выговорить уже не могу. Ты очень хочешь, да? Ты меня будешь устраивать концерты? Блинчик дам ему один, творожный. На, с ячменем. Так, Милка, тебе тоже надо, да. Ты хоть у нас не ноешь? Дать тебе надо. Так, Мила, пальцем мне. Что, еще хочешь? По ночам будешь мне опять устраивать свои концерты, а? Косяк. Кась. Будешь устраивать мне концерты? Что, очень вкусно, да? Нет, все, нельзя. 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 Даже ручки полижешь, да? Страдалец мой. Вот папа приедет, блин. Отдам тебя полностью папе. Пусть он с тобой занимается. Потому что у меня пока папы нету, ты, блин, мозги все вынесешь. Все, Хась, все, я знаю, что вкусно. Да, мама вкусно готовит, да. Но ты все, больше не получишь. И ты тоже. Все, нельзя вам. Тем более блинчики. И не надо меня так осуждающе смотреть. Если ты страдаешь, не значит, что тебе прямо баловать надо.